За сумною статистикою, 70% поранених на полі бою українських військових помирають через несвоєчасну та непрофесійно надану медичну допомогу. До ситуації, що склалася в країні, українські бійці та медики виявилися не готовими, тож в екстреному порядку їм довелося набувати військово-медичного досвіду, аби передати вже роками та десятиліттями накопичений досвід та поділитися своїми напрацюваннями в цій сфері до Кривого Рогу. Запросили фахівців з армії оборони Ізраїлю. Ми дуже тронуті с моим коллегой, с данным тем уровнем приема, теплотой приема, который оказала украинская принимающая сторона. В рамках этого проекта, который будет длиться 7 дней, мы постараемся коснуться максимально широко трех основных аспектов. Во-первых, это организационная сторона, то есть мы хотим научить наших украинских коллег как производится, каким образом структурно производится оказание медицинской помощи до врачебной, прежде всего, в полевых условиях. Второй его аспект – это аспект технический, профессионально-технический. В этом отношении тут, так сказать, первая скрипка принадлежит моему коллеге Дану, который поможет нашим украинским коллегам владеть передовыми методиками оказания медицинской помощи в экстремальных условиях. Ну и третий аспект, который, безусловно, имеет смысл сейчас затронуть, это аспект э, этический и психологический, э, который, мне кажется, не менее важен, чем предыдущие два. Война — это всегда страшно, война — это всегда плохо, и война — это чудовище. И Когда ти общаешься з цим чудовищем, очень важно сохранить человеческое лицо. проект збережи і врятуй» ініціював лікар-генетик Микола Веропотвелян. а фінансову підтримку та необхідний для навчання інвентар надав благодійний фонд громадська ініціатива мешканців Кривбасу. Проєкт готували протягом кількох місяців. Початок занять 27 лютого. Построєно так везде, візєв в місті, що парамедики, спеціалісти, які можуть працювати. На поле боя они могут спасти людей. И мы думаем, что если из 35 слушателей или курсантов этого курса каждый спасет после прохождения этого курса хотя бы 10 человек, то 350 семей, 350 людей будут счастливыми, потому что они останутся жить. Навчання триватимуть кілька годин на день теорія, а потім практичні заняття в різних модельованих ситуаціях. Такий собі імітаційний тренінг, командно-рольова гра групи медиків та групи поранених з конкретним сценарієм і роллю в ньому. Все це буде оцінюватися з боку інструкторами. На атлічні нашого від багатьох других, навіть тих, які проводять для воєнних, вони звичайно двох трьох днів раз. На них чаще всього використовують англоязичних інструкторів. 50% времени уходит на перевод. Здесь у нас нет лингвистического барьера. Есть понимание по ходу. Это очень важно, потому что иногда бывает искаженный перевод и некоторые вещи неправильно понимаются. Кроме того, мы проводим анонимный предтестовый опрос для того, чтобы еще до начала тренинга определить с тем, тот уровень знаний, который имеют наши курсанты, чтобы максимально эффективно адаптировать методику преподавания в зависимости от того, той ситуации, которую мы на курсе имеем. Будет изучена тактика поведения на поле боя, взаимодействие, основы эвакуации, основы триажа, то есть ускоренной быстрой сортировки на поле боя, оказание неотложной помощи в ургентных ситуациях, устранение того, что может вызвать смерть и поддержание жизненно важных функций в период транспортировки и эвакуации или каких-то отсрочных моментов. Потому что не всегда получается это сделать, как это в идеале в современных западных армиях, где эвакуация должна быть выполнена в течение часа. У нас по объективным причинам это может быть от времени. Поэтому здесь применяется еще адаптированный курс военно-полевой фармакологии, который приведет Григорий, ну, совместно с Даном. И ко всему прочему будут вопросы касаться и огнестрельных ранений ожогов, отморожений, травм, переломов, контузий, синдрома длительного сдавления. Ну и, естественно, вопросы психологического стресса, этические вопросы и даже вопросы гигиены, потому что все это очень важно. На участь у проєкті вже заявились 35 учасників, серед них медики 17-ї танкової бригади, правого сектору, батальйону спецпризначення Кривбас та інших окремих підрозділів МНС, Нацгвардії та ЗСУ. В подальшому організатори проєкту планують розширити його географію і вийти за межі регіону. Задача яка? Навчитися самому вернутися навчити других, розвивати це далі, і це, звісно, буде залогом того що ми ну, По максимуму будем спасать жизнь. Моя основная работа, то, чем я занимаюсь, это сбережение национального генофонда. До этого времени мне приходилось заниматься тем, чтобы прогнозировать рождение здорового потомства в Украине. Но сейчас активно состоит вопрос о том, что нужно беречь не только тот генофонд, который придет и будет, то есть наших детей и наших внуков в будущем, но и сохранить то, что мы сейчас имеем. Это очень важно сохранить. Поэтому очень актуально сейчас вот максимально широко внедрять вот эти вопросы военно-полевой и тактической медицине, чтобы э, э, спасти наших бойцов. А это чьи-то отцы, чьи-то папы, да, чьи-то сыновья, чьи-то братья, чьи-то мужья. Это за этим стоят тысячи и тысячи судеб. По закінченні навчання відбудеться брифинг, на якому його учасники поділяться своїми враженнями та проведуть спільну роботу над помилками, зробленими під час проекту.